Здравствуйте! Тема моего видео сегодня что делать, если человек закашлялся, будь то подавился водой или во время болезни, допустим, сильный приступ кашля. Вот, в общем, есть очень простой метод, но перед этим хотела такое вот сказать, что если есть какая-то тема, которую вы хотите обсудить, или вот чтобы я, может быть, осветила видео, или может что-то свои какие-то знания добавила, то пишите или в комментариях, или на почту мне, которая указана на моем канале. Вот. Итак, если приступ кашля, что мы делаем? Поднимаем руки вверх, просто руки вверх. И все, и держим. И любой кашель, который вот, если приступом он идет, подержать, он отходит, и все, и да, и кашлять после этого абсолютно не хочется. Если подавились, да, водичкой там или еще чем-то, вот у меня ребенок, я на нем начала практиковать, да, этот метод, когда он еще был совсем маленьким, наверное, года полтора. Я вот столкнулась с тем, что часто бывает, что детки давятся, водичку пьют, да, и где-то не так, вот что-то начинает кашлять. И я поднимала ему ручки вверх. Вот. Потом я ему просто говорила: руки вверх. Он сразу руки вверх поднимает. Вот. То есть он уже знает, да, мы даже можем в городе, да, где-то подавился, я руки вверх. Вот. В общем, и нормально как-то. Люди, конечно, не понимают, да, что это. Ну, вот, это такой очень замечательный метод. Вот, и при кашле, да, когда у меня какой-то болезни какие-то горла, да, бывает же иногда. То есть, если закашливаетесь, или ребеночек, может, у вас где-то приболел, закашливается, вы ему в положение сидя, да, или стоя, и руки вверх поднимать. Вот, не лежа. Ну, может, кому-то лежа поможет, но вот я знаю, что сидя или стоя надо руки вверх поднимать. Вот, и держать какое-то время. Тогда приступ кашля утихает, все проходит, и все нормализуется. Вот. Я не могу объяснить, я не знаю, с чем это связано, я даже не помню, откуда я это знаю. Ну, в общем-то так. Так что метод очень ценный, вернее, бесценный. Теперь его знаете и вы. Поэтому всего доброго, удачи вам, не болейте, не закашливайтесь. Но если вдруг что, вы знаете, что делать. Удачи!